Hello there. Оперативная съемка. Да подожди, капот надо открыть. Правильно, пепло туда. Нет, подожди. Да, какой там карбюратор? Сколько литров? Давай, иди. Я вообще там не вижу. Надо веревку взять, понял? Вот есть багажник, нету. А еще один свет есть? Ага. Я не знаю, как его включать. Сейчас разберусь, подожди. Тут надо где-то остановиться. Да, это не свет. Все, подожди. Тут там написано. Да, надо было, наверное, не сюда. Бросайте мусор. Прямо, доехали. Какая разница? Да не, нормально. Туда лучше. Туда? Да, я думал, да, да. Наоборот, это нормально для Вадика. Когда руль можно отпускать и ехать до самого Собера. Почему блок? А, не заглох. Это чтоб зоби нас стопало. У меня одна мокрая правая. Ну такое. Ну, до Вот меня он не лужа долетело. глубоко, оказывается. Ой, не капитан. Я тебе говорила, хлеб гусь. Ты кто? Вот это провода света, света, это провода цвета. Ну, куда-нибудь их надо, чтобы они не в воде были. Арсений пришел! Здрасте, довезите. Ты видел, как его Чё вам куда, товарищ? А, не видно было? Вот сам, у нас у всех ноги мокрые, тебе повезло. У меня сухие. А, она, знаешь, она прям волна. Жил в лесу 2 года. Вы же меня вчера сейчас увидели. Меня тоже. А я в луг. А, жесть. Ну это ладно. Так, что там у нас? Ага. Это Ярик, ты снимаешь? Да. Всем привет. Зрители, Да свети ему. зрители нашего Только не канала. зажигалкой. Зажигалка посади? Да, зажигалка. Лей, не жалей. Давай, ставь. Чисто посреди лужи грязевой. Ты наступил. Заправка. Чё, кофе тут наливают? А пончики где? Что ты по шлангу? Стой, лес надо тоже заправить, да? Да. Драгоценный. На нем будем ехать. Смотри, как красиво. Погнали, пацаны. Черная кожа А что вы и сказали? прокуренный. Что ты не сказал про это дерево? Да я говорил, надеюсь, это дерево. Так это, по-моему, то, которое мы с Серым и объезжали. Yok akım yok elkim be. O da bağışın ne nereden tel kötü ne niye gücü ne değil yakın kalım. Akıl dönür bağış. Арсений! Я тебе куда сказал идти? Максим! Это будет паутина.
в сторону! А! Там мы да возьми за крючок, да. А какой дерево? Сейчас найдем. Гони. Повтори, разматывай. Разматывай. Наоборот. Дерево ищи! Мне нужен бомба с фонариком! Вы цепляете? Почти! Еще! Сейчас я его под корень прям. Стой, тормози. Перекрути сюда. Куда? Да, еще. Еще чуть. Хватит, да? Нет? Давай, братан. Децл. А, нет, нормально. Зацепил. Надеюсь, мы его тут не положим. Надеюсь. Давай! Да! Я боюсь! Текай! Я зря стою, наверное, нет? Ну вообще да, давай залазим. Сюда, давай сюда. Давай! Идет. Нормально, еще чуть-чуть вас туда мелко. Ярик, тут Децл и мелко будет. Давай. Все, уже поднимаешь. Да. Так, что у нас? 2 часа ночи. Как дела? Дерево хрустит, но продолжает вытягивать УАЗ. Стоп, комментарий. Без комментариев. Согласен. Давай! На себя потянуть? Отцепляй. Хорош. Затягивай еще. Что там, есть что потянуть? Че, затягивай. Затягивать, лебед. Что, давайте еще намотайте. Намотать ее просто? Не, не надо. Khá tụi người sợ à, tôi sợ à.
цвет получился. Да, по-моему, то место. Мы так лужа какая-то. Нет. Дерево. Да ну 2,44. Здравствуйте, а вы здесь живете? Можете прокомментировать эту ситуацию? Что вы думаете? Ну ладно, могу прокомментировать, конечно. Только недолго, пожалуйста, а то эфирное время дорого. Так, все, прерываемся на рекламу. Всем спасибо. Вот это что делать? Откинуть, думаешь? Ладно, давай сейчас попробуем так. Да, подожди. Самец там. Опа, шланга. Я думал, Газпол. пригодилось. А, он едет. Ладно. Блядь. Блин, это жесть. Запотули такие стоят. Он то видит, что, наверное. Блин, он выпадет. Да? Он выпадет, потом Нет, будет ну с плакать. кабаном, блядь, так летала. Я их по речке так катала. Опять не Сейчас натянет, слышал тоже? Да, Вот сюда, это за это. хорошо. Там скалу надо объехать, дальше будет. А ты сигарету курил, куда ты делся? Выпили? Там две бутылки. У меня штанина, кажется, мокрая. Подожди, еще одна. А, это на руке я бы тут сломали, забыл. Надо придумал, надо остановиться, прям постоять. На тридуба? Да. А одна где-нибудь секунду как да. А, шесть дороги нет, что? А? Дерево, что ли? Надо. Ну,
Что мне кажется? Да, вот это нормально будет. Есть где-то? Да. Вот, тихо, закрылась. А? Все, вот она. Да вот дух. Дерево пошли. Ювелир. Все. Починил. Да, починил. Вывернул. Но она у меня гибкая. Помыкать. Доброе утро, товарищ. Доброе. Блин, надо окно поставить на месте. Но это-то изи. Просто на этих кочках я бы разбил его Ну, несколько раз. И успел бы порезаться, наверное. Что, сильно? Тут полбочины замял. А тут ломом можно нормально выровнять. Да нормально. Не, выровняться. Тут Это можно... Да не, ломом вот прям сейчас. Да вот здесь вот можно... А, это дерево. Это жива. А еще где-то мои кроссовки. вот этот погнул. Ой, кроссовки! Что ты говоришь? Я с землей слился просто. Ой, носки, я кроссовочки вымазал, носки белые. Да? Носки белые. Так, что там у нас? 6 утра. Вот кроссовки. Я с землей слился просто. Походу, Да, самая покажу чистая белые я. носки. Белые носки. Надо это как... О, У меня с землей руками берешь. грязью все ссохлось. Сколько 5? Ну, 5 утра, 6 утра написываешь. Она выйдет. Так? Да. Вот так дергай, видишь, она выходит. Да это выровняем. Это, главное, что это не ребро жесткости какой-нибудь. Да, это так вот, туда-сюда. А туда-сюда, она дернет. Просто хорошо дерни, она выйдет. Кто дергатель у нас? Не то, что Да я уже сдох, я не буду дергать. Надо секунду просто это сделать. Ну тоже. Ну дерни. Я даже не чувствую, как я стою на земле. Настолько ноги онемели. Ну все, можешь шуровать босиком дальше. Нету? А? Ну, кроме двери стекла. Не, стекло внутри. А, трос. Ну этот погнулся, понятно. И загнулся. Заживало немного, бедного. Попробуйте не тонируйте. Так мы с Антошей выгибали уже, вот так вот надо было. Миллиметражный проезд будет проезжать. Я его люблю. Ямки накручены, ничего. Вот это. Конечно, я даже разуваться не буду. Подошел, спустись. Да, давай.